24 березня відзначається всесвітній день боротьби з туберкульозом. З цієї нагоди лікарі медико-санітарної частини щорічно організовують круглий стіл, де обговорюють ситуацію з туберкульозом у місті, дають статистичні дані щодо захворювання у порівнянні до попередніх років, надають рекомендації щодо профілактики і попередження даної хвороби. 18 березня у заході взяли участь, виконуючи обов'язки начальника медико-санітарної частини Нелі Тарасьєва. Головний позаштатний втізіатр Тетяна Курбанова, втізіатри Світлана Коваленко, Ольга Доніна, Антоніна Олексіна та лікар-епідеміолог Анатолій Донін. 24 марта – Всемирный день борьбы с туберкулезом. Поэтому наш круглый стол посвящен проблеме, которая уже не новая. Проблема туберкулеза она на протяжении многих-многих лет. И был период, когда туберкулез снижалась заболеваемость. Но, к сожалению, на протяжении последних 10 то и 12 лет это снова стало опять актуальной проблемой. В городе работает программа по социально обеспеченных хвороб. На каждый год мы получаем с местного бюджета и свои используем финансы для получения рентген-пленки, закупки туберкулина, диагностики, пакетов для больных туберкулезом, которые нам помогают в общем -то, осуществлять немножко эту программу. Основные направления программы – это своевременность диагностики, своевременность начатого лечения и, естественно, идет на снижение заболеваемости туберкулезом. На протяжении последних лет, когда программа начала работать, изначально заболеваемость в городе была намного выше. И это было связано не с тем, что она выше была, чем сейчас, а с тем, что, в общем-то, начали массово обследовать. И были привлечены все службы города, в общем-то, работали и социальные службы, и субсидия, и паспортный стол. Все было заинтересовано в том, чтобы люди, которые приходили, даже оформление в детский сад и сейчас, все родственники и при поступлении в роддом обязательно должны быть обследованы на туберкулез. И поэтому массовость выявления была намного больше. Но за последние годы, я думаю, что Татьяна Александровна скажет об этом, на последние два года у нас заболеваемость в городе снизилась. Потому что, в общем-то, те, кто должны были диагностированы быть, уже диагностированы. А те, кто новые присоединяются, в общем-то, те за последние годы у нас выявляемость куда меньше, чем на последних 4 года. Поэтому есть хороший прогресс, скажем так, и программа работает, и я думаю, что она будет работать дальше. Ну, по детскому туберкулезу, я думаю, скажет Светлана Семеновна, хотя у нас в прошлом году была большая проблема, учитывая, что с финансированием, с закрытием заводов, которые производят туберкулин, мы за прошлый год, у нас минимально за последние годы было обследование детей. Всего 29% детей были обследованы на туберкулез. Но, тем не менее, мы из той группы, которая могли, имели возможность обследовать, попытались обследовать детей, которые скажем так... <coughs> подлежали дальнейшему дальнейшей вакцинации это семилетки вот и смогли привить 100% тех детей которые подлежали э, привитости вот и обследовать детей младшего возраста на этот год проблема у нас сохраняется к сожалению закупить пока туберкулин мы тоже не можем потому что завод наш не работает идет поставка с России и пока э, в общем-то нам отказывают потому что государственное учреждение это туб-диспансеры, сейчас в первую очередь обеспечиваются, а потом уже, в общем-то, мы будем стоять в очереди. Поэтому мы закупили пока всего на 6 тысяч туберкулина. Это новый туберкулин, который рекомбинантный, который идет только для обследования уже непосредственно диагностики туберкулеза. И у нас есть группа детей, которые были контактны, они все у нас обследованы, неплохие результаты. В принципе, из этой группы детей практически выявленных у нас нет. Поэтому работа идет, работает кабинет у нас. Вот есть тоже проблема размещения кабинета. Я думаю, знает это весь город, потому что у нас ремонт идет во второй поликлинике. Вот и э, ставится вопрос о том, что был вопрос о том, чтобы их вывести куда-то, но, к сожалению, у нас таких зданий нет, куда можно было бы переместить и лабораторию, и врачей, и э, в общем-то туберкулезных больных с открытыми формами туберкулеза, которые могли бы приходить на консультацию. Поэтому принято решение, что если будет финансирование, будет эм, ремонт части поликлиники номер два, в которой должны были размещаться и будут размещены у нас э, туберкулезная служба полностью, и тогда они будут перемещены сюда в новое здание, в новый, скажем так, эм, кусочек здания, а остальное будет подлежать дальнейшему ремонту. У вас кашель нічого серйозного, і ви шукаєте ліки в домашній аптеці. Кашель триває третій тиждень. А на роботі порадили чудодійний сироп. Можливо, це туберкульоз. Але замість лікаря ви йдете до аптеки. Щоразу, коли ви займаєтеся самолікуванням, ви граєте із власним здоров'ям. Я хочу сказать, что туберкулезом заболеть может каждый. Заболевание развивается не у всех зараженных туберкулезом. То есть э, туберкулезная инфекция, попадая в организм человека, э, организм начинает бороться. И крепкий сильный организм, который не отягощен факторами болезней, э, вредных привычек, справляется с этой инфекцией и не заболевает. И заболевание наступает только тогда, когда иммунитет человека ослабляется. То есть это медицинская группа риска, есть такая группа, которые, люди, которые подвержены более заболеваемости туберкулезом. Это лица, страдающие язвенной болезнью, сахарным диабетом, ВИЧ-инфицированные люди, пациенты с профессиональными заболеваниями, люди, состоящие на учете у психоневрологическом диспансере переболевшие туберкулезом, которые уже сняты с учета по выздоровлению, они тоже в группе риска по повторному заболеванию туберкулезом. Также есть еще группа социальная, социальная группа риска. Это мигранты, беженцы, освобожденные из мест лишения свободы, состоящие на учете больше года в центре занятости и малообеспеченные и состоящие на учете как члены малообеспеченных семей. То есть все вот эти вот контингенты нашего населения должны помнить о том, чтобы, что нужно ежегодно проходить флюорографическое обследование, а при малейших проявлениях и симптомах, похожих на туберкулез, обратиться к врачу, обследоваться на туберкулез. Во обследование на туберкулез входит не только флюорография, которая выявляет ранние заболевания туберкулеза, но сейчас очень широко используется метод микроскопии мокроты. То есть человек кашляющий более двух недель с мокротой, кашель если есть у человека, он может спокойно обратиться к своему терапевту участковому и пройти обследование на туберкулез методом микроскопии мокроты. Этим методом выявляются более заразные формы, распространенные, которые уже запущены, так сказать. За последние годы в городе отмечается Тенденция к снижению заболеваемости и последние два года мы на одном и том же уровне, то есть некоторая стабилизация. За 2013 год заболеваемость туберкулезом 34 случая, что в показателях это 66,3. Это на уровне 2012 года. В 2012 году заболело также 34 человека. Среди детей выявлен один случай туберкулеза против трех случаев туберкулеза в 2012 году. Но этот показатель снизился, но это нас не радует, поскольку, как сказала уже Неля Михайловна, дети не были обследованы в 100% туберкулиной диагностикой, и выявляемость среди детей также снизилась. Я думаю, что если бы были все детки обследованы, то мы были бы на уровне 2012 года. Отмечается также хороший показатель по желтым водам – это снижение смертности от туберкулеза. Смертность снизилась с 12 человек в 2012 году до 9 в 2013. Показатель смертности также снизился с 21,4 до 17,6 на 100 тысяч населения. Это на уровне Днепропетровской области. Что нас беспокоит, это то, что среди впервые выявленных увеличивается количество случаев с ВИЧ-инфекцией. То есть ВИЧ-инфицированных становится больше среди впервые выявленных. Так, в 2013 году из 34 больных впервые, с впервые выявленным туберкулезом, 14 это ВИЧ-инфицированные. То есть уже есть коинфекция так называемая, которая усугубляет течение туберкулеза. Среди медиков у нас за последние годы, ну, больше трех лет уже не выявляются медработники, что тоже считается неплохим показателем. Сергій Коваль, хірург, перехворів на туберкульоз рік тому. Ігор Новіков програміст. Перехворів на туберкульоз два роки тому. Олена Вольська, вчителька перехворіла на туберкульоз чотири роки тому. Туберкульоз виліковний. Будь-хто може захворіти. Кожен може вилікуватись. Це лише хвороба, а не вирок. Зупинимо туберкульоз в Україні. Но я хочу, чтобы каждый понимал, что Украина в настоящее время находится в состоянии эпидемии туберкулеза. Ежегодно в Украине регистрируется около 40 тысяч случаев туберкулеза. Из них каждый третий ⁇ это туберкулез бациллярный, то есть туберкулез с выделением микобактерий во внешнюю среду. И где-то около 10 тысяч в год умирает от туберкулеза. Ситуация начала ухудшаться где-то с 1995 -го года по Украине. Как сказала Татьяна Александровна, когда мы имеем показатель выше 30 на 100 тысяч населения, это уже эпидемия. У нас этот показатель превышен 2-2,5 раза по Украине. И он по Украине где-то около 80 на 100 тысяч населения. Нужно сказать, что ситуация по туберкулезу ухудшилась не только на Украине, но и во многих странах, в том числе развитых. Но если сравнивать заболеваемость на Украине и в этих развитых капиталистических странах, то там заболеваемость и смертность на порядок выше, меньше, чем на Украине. То есть для сравнения такие развитые страны, как там Германия, Италия и так далее, у них где-то показатель до 10 на 100 тысяч, хотя они тоже говорят об не благополучии по туберкулезу. Туберкулез относится к опасным инфекционным заболеваниям. Что значит инфекционным? То есть значит заразным. Заболевания передается или от человека к человеку, или от животного к человеку. В настоящее время установлено, что туберкулез вызывается микроорганизмом туберкулезной палочкой или палочкой коха его еще называют. Особенностью этого микроорганизма является то, что он довольно устойчив во внешней среде. То есть он длительное время может выживать на продуктах питания. Вот, например, на масле сливочном он может жить около двух месяцев, полутора месяцев. В воде там несколько месяцев. Излюбленными местами локализации, где он долго выживает, являются сырые влажные помещения, куда практически не попадает солнечный свет. И в то же время нужно сказать о том, что возбудитель погибает сравнительно быстро при воздействии ультрафиолетовых лучей, то есть солнечного света. На открытом воздухе он погибает где-то в течение часа. Если период года такой более-менее менее солнечный, то в течение двух-трех часов. От наших обычных дезинфицирующих средств возбудитель тоже погибает, но концентрация этих средств дезинфицирующих должна практически в пять раз превышать концентрацию без средств для того, чтобы убить любых других простых микроорганизмов, микроорганизмов, таких как, допустим, кишечные бактерии и так далее. То есть возбудитель очень устойчив во внешней среде, что и создает ряд неприятностей. Нужно понимать о том, что человек прошел флюорографическое обследование, допустим, раз в два года, чувствует себя благополучно в плане, думает о том, что у него все благополучно в плане туберкулеза. То есть я обследование прошел, у меня все равно нормально. Но ситуация усложняется тем, что в последнее время вот этот инкубационный или скрытый период от момента заражения при туберкулезе, он где-то до полутора-двух месяцев. Часто у нас регистрируются такие случаи, в том числе по городу Желтые воды, что человек вовремя, то есть или ежегодно, или раз в два года проходит флюорографическое обследование, а у него выявляется запущенная форма туберкулеза, то есть с распадом это говорит о том, что вовремя необходимо обращаться за медицинской помощью. То есть, если появляются такие симптомы, там как кашель, как длительная э, слабость, э, или там под... человек потеет по ночам, вот такие всякие симптомы, несмотря на то, что вы проходили флюорографическое обследование вовремя, необходимо обращаться за медицинской помощью для того, чтобы врач вовремя провел обследование и исключил туберкулез. И особую тревогу у меня, как у эпидемиолога, вызывает ситуация с туберкулиной диагностикой детей. Значит, такой ситуации, как в прошлом году, по желтым водам у нас еще не было. У нас прошло там около 30% детей эту туберкулинную диагностику. Значит, если поискать там туберкулез в остальных 70%. Значит, там его можно найти. Поэтому, конечно, родители сейчас, как только решится проблема с туберкулином в стране, это не в желтоводская проблема, а проблема страны, И родители должны очень серьезно отнестись к этому профилактическому мероприятию. То есть проба МАНТУ – это тот же профосмотр на туберкулез, как проходят взрослые там, путем флюорографии или рентгенобследования. Каждый родитель должен об этом понимать. Еще раз говорю. Особливо опасность представляють люди, які боліють туберкульозом. вот эти моменти теж потрібно обратить внимание. Кожні 15 хвилин в нашій країні реєструється хворий на туберкульоз. Кашель, який триває більше трьох тижнів, його основна ознака зупинимо туберкульоз в Україні. Не чекайте, дізнайтеся більше. Значит, я расскажу вам о проявлениях туберкулеза, то есть клиника и симптоматика туберкулеза, и расскажу о лечении туберкулеза. Ранними проявлениями туберкулеза являются общая слабость, вялость, утомляемость, похудение, необоснованное похудение, снижение аппетита. И эти ранние проявления они являются такими неспецифическими, то есть могут быть и при других заболеваниях. И, и очень важно знать, что вот начальная стадия туберкулеза болезни может как раз вот и протекать даже без всяких симптомов заболевания, даже без общей слабости, ведь общих этих симптомов. И только именно эту стадию выявляем при профилактических осмотрах на флюорограммах. А когда уже появляются симптомы, заболевания, такие общелегочные, интоксикационные симптомы, то есть это повышенная температура тела, в основном это повышенная температура тела, суфибрильная так называемая, это 37,2-37,5 температура тела, именно с проявлениями в вечернее время во второй половине дня, а, тогда э, также появляется кашель, э, уже когда появляется действительно исхудание, э, появляется кашель с кровохарканием. Э, это, э, эти уже симптомы такие э, в основном идут при э, проявлении, такие при туберкулезе, когда э, форма туберкулеза в основном, э, за, как, так называемая запущенная стадия туберкулеза. Э, поэтому надо особенно обращать внимание на первые симптомы и проходить вовремя профилактические осмотры. О лечении. Значит, лечение туберкулеза не отличается в нашей стране, в нашем городе, не отличается от лечения в Европе, в США и в других странах. Лечение делится на две фазы. Интенсивная фаза лечения, когда принимается не менее четырех препаратов – и уже поддерживающая фаза после того, когда достигнут положительный результат, больные переводятся на поддерживающую фазу, там уже препаратов меньше, минимум два препарата. Лечение очень длительное, минимально это 6 месяцев. В настоящее время все противотуберкулезные препараты в нашем городе больные получают бесплатно и в условиях туботеления, и в условиях тубкабинета нашего. Туберкулез передается по ветряно-крапельным шляхом. Щогодини в Украине от туберкулеза помирає одна людина. Ты можешь не помечать эпидемию, но ты не можешь не дышать. Закончим туберкулез. Для детского организма особенностью этой инфекции является то, что инфекция, попадая в организм, поселяется прежде всего в лимфатической и кровеносной системе. И может циркулировать в, этой, в этих двух жидких системах нашего организма довольно длительное время, не вызывая никаких видимых симптомов этой инфекции. Для того, чтобы диагностировать зараженный организм ребенка туберкулезной инфекцией, значит, проводится проба на зараженность туберкулезной инфекцией, так называемая Туберку, туберкулиновая проба. Это проба э, с туберкулином ППДЛ называется реакция Манту. Реакция Манту была введена еще в совет, на территории Советского Союза в 1975 году и нею пользуется до настоящего времени. Значит, только по динамике этой туберкулиновой пробы можно определить заражение туберкулезной инфекцией детского организма. Каких-то специфических симптомов туберкулезной инфекции в детском организме не существует. Если эта инфекция переходит в органный туберкулез, тогда инфекция оседает где-то в органах, чаще всего у детей, и это является прерогативой детского организма, поражаются лимфатические узлы. Это такие узелки, которые сопровождают все наши внутренние органы, все кровеносные сусуды. Ну вот, родителям чаще всего вот это известно как подчелюстные лимфузлы, шейные лимфузлы, подмышечные лимфузлы и другие группы. Такие же лимфоузлы есть, это, сопровождают все внутренние органы. Так вот, у детей чаще всего поражаются внутригрудные лимфатические узлы. Существуют такие две формы детского туберкулеза. Это туберкулез внутригрудных лимфоузлов и так называемый первичный туберкулезный комплекс, который включает в себя, кроме поражения внутригрудных лимфоузлов, и небольшой очажок в легких. Значит, особенностью детского туберкулеза является то, что нам надо обязательно уловить этот момент заражения туберкулеза для чего туберкулезом для того чтобы предотвратить этот органный туберкулез поскольку лечение туберкулеза у детей является тоже очень длительным и довольно сложным и тяжелым Поэтому и существует так называемая химиопрофилактика, которая при, предлагается детям в период первичной туберкулезной инфекции. Это так называемый, вот диагноз мы пишем, вираж туберкулиновых реакций. Это расшифровывается как первичная туберкулезная инфекция или туберку, латентная туберкулезная инфекция. Значит, для того, чтобы избежать перехода в органы туберкулез, Поскольку этот ребенок уже не может иметь в дальнейшем прививок против туберкулеза, необходимо проводить профилактические курсы противотуберкулезными препаратами, в зависимости от того, какая реакция Манту, какой фон у этой реакции Манту. Часто болеющий ребенок, который перенес пневмонию, у которого иммунодефицит, дефицит. ВИЧ-инфицированные дети, они получают эту химиопрофилактику одним или двумя противотуберкулезными препаратами по последнему приказу от, 6, от 3 до 6 месяцев. И обязательно это все проводится на фоне длительного диспансерного наблюдения, повторных рентгенологических обследований, повторных проб. Туберкулиновых. Дело в том, что многие родители просто из-за своего недопонимания, в чем заключается особенность детского туберкулеза, ну, сетуют на то, что вот мой ребенок здоровый зачем ему проводить это лечение. Так вот, профилактика проводится не больным еще детям, а детям, зараженным туберкулезной инфекцией, с той целью, чтобы эта инфекция не перешла в заболевание. Кашель. Температура и слабость более месяца. Повод проверить легкие. Туберкулез страшен, но легко излечим на ранней стадии. Если кашляешь, проверься. Вопросы профилактики. Туберкулез – проблема и социальная, и медицинская. Цель вакцинации – создать искусственный иммунитет. Вакцинация проводится с 30-х годов прошлого столетия и э, достаточно эффективно значит, и применяется более чем в 64 странах. Э, вакцинируют детей, начиная с трех э, вакцинируют здоровых на, новорожденных детей, начиная э, ну, в период с, на третий-пятый день. Почему вакцинация осуществляется так рано? Поскольку Другие более благополучные страны, такие как, например, Канада, у них случае, количество случаев регистрируемых около 4-5 на тысячу населения, то в нашей стране остается проблема эпидемии туберкулеза и риск встречи новорожденного, пришедшего в этот мир ребенка с туберкулезной инфекцией достаточно высок. Что касается длительности иммунитета, поствакцинный иммунитет сохраняется на протяжении 5, 6, 7 лет. Имеет тенденцию к постепенному снижению. Именно поэтому проводится так называемая ревакцинация, повторная ревакцинация в 7-летнем возрасте. Для этого отбирается отдельный контингент. Контингент имеется в виду дети, которые пост имеют отрицательные результаты по реакции Монту. То есть отрицательная проба накануне 7 лет говорит о том, что ребенок не инфицирован, и та защита, которая была приобретена в период новорожденности, уже, можно сказать, себя исчерпала. Значит, охват ревакцинации в последние годы снизился, потому что было уже сказано, что инфицированность нашего населения достаточно высока, и даже на протяжении этого короткого периода времени, с года до 7 лет, ребенок уже успевает встретиться с болезнетворными и опасными микобактериями. Опять же остановлюсь, еще раз как бы констатирую, что профилактика должна быть комплексная, и основные Акценты это следующее. Первое обязательная вакцинация, второе обязательная э, ежегодная туберкулино-диагностика, ежегодные профилактические, ну да, во многом ежегодные профилактические э, флюорографические обследования, своевременная консультация птизиатра, адекватное целенаправленное выполнение всех. Э, Рекомендаций птизиатра и здоровый образ жизни у меня всем. Подытожим конференцию. Да, вы услышали сегодня достаточно такую емкую информацию и не только по заболеваемости нашего города да, и по эпид-обстановке всей Украины, да, и собственно клинику, когда следует обратиться. И я думаю, что в общем-то вопрос остается актуальным. Вы слышали, что заболеть может любой, вне зависимости от его статуса, положения финансового обеспечения, да, потому что, к сожалению, инфекция настолько опасная, которая все-таки нужно предупреждать и нужно о ней постоянно думать.